Итак, день первый. Берем порядовку на первый день, чтобы она находилась перед глазами. Кирпич мы уже приготовили, раствор замесили. Вот у нас фундамент. На фундамент нужно положить гидроизоляцию. Кладем сюда рубероид или толь в 2 ряда. Гидроизоляция нужна, чтобы кирпич не впитывал воду из бетона. На гидроизоляцию выкладываем первый кирпич. Отступаем от фундамента, вот это вот расстояние, 5 сантиметров. И сюда тоже 5 сантиметров. По 5 сантиметров с каждой стороны отступили. Проверяем сразу уровнем горизонтальность кирпича. И дальше кладем следующий кирпич. Положили второй. И так дальше ведем. Сторону выложили. Потом выкладываем боковые стороны. Вот. Боковые выложили. Все проверяем уровнем. Контролируем горизонтальность. Выкладываем следующую сторону, четвертую. Вот получился у нас периметр камина. Потом берем рулетку и замеряем диагонали. Вот от угла до угла. Здесь и здесь. Диагонали должны быть одинаковые. Если диагонали отличаются у нас, тогда подбиваем какую-то сторону, которая у нас длиннее, или эту. Выравниваем, чтобы диагонали были равны. Следующим этапом мы закладываем вот этот периметр изнутри кирпичом. Все, выложили. Дальше выкладываем следующий кирпич. Вот этот, первый. Кирпич положили. Проверяем уровнем его горизонтальность, вертикальность вот этой плоскости и вот этой. Так выкладываем остальные 3 кирпича на каждый из углов. Выложив их, заполняем пространство между ними. То есть выкладываем периметр второго ряда. Периметр готов. Теперь заполняем внутри кирпичом. Все, мы дошли до уровня чистого пола. Вот это у нас уровень чистого пола. Фундамент мы делали ниже. На 14 сантиметров. Следующий ряд у нас пойдет первый ряд камина. Вот, выкладываем также. Выкладываем сначала первый кирпич. Проверяем его горизонтальность и вертикальность двух плоскостей. Потом следующий. Также заполняем периметр. И выкладываем вот эту часть. Это стенки дровника. А потом уже вот эти 2 кирпича и вот эти выкладываем. Следующий ряд, второй, то же самое. Так и продолжаем. Угловые кирпичи. Периметр. И заполняем остатки. Третий ряд. Все, дровник мне выложили. Теперь нужно его перекрывать. Для этого воспользуемся уголками. Сюда пойдет 45 или 50 уголок. Вырезаем по длине. Длина уголка должна ложиться не меньше, чем на 5 сантиметров сюда. На полку. То есть замеряем вот это расстояние. Прибавляем 10 сантиметров. И обрезаем уголок такой длины. Вот. Вырезали, положили на место. Передний уголок мы одну полку обрезаем. Вот здесь видно. Кирпич, который кладется на уголок, выпиливаем болгаркой. Вот такую канавку. И укладываем на уголок. 4-й ряд готов. Теперь приступаем к 5-му ряду. Здесь также начинаем с угловых кирпичей. Выкладываем их по уровню.
Вот этот кирпич обрезаем четверть кирпича. И сюда тоже четверть кирпича. Следующий кладем вот эти два. Они выходят вперед, выступают на 4 сантиметра. Вот это уже под камина. Здесь нужно обратить внимание, чтобы все кирпичи лежали горизонтально. Также их можно выложить огнеупорным кирпичом. Под у камина будет немножко выступать вперед. На 4 сантиметра от плоскости вот этой стены. Выкладываем под, а потом заполняем вот этими кирпичами. Вот и достаточно на первый день.